Я просто не знаю уже, что тут делать. Уже все сожрал мясо. У меня ни одной куска уже. Вот, приготовлено. У меня тоже чистка. Особенно сейчас. На большой базе лучше, потому что она сильно огромная. Тут встретится меньше шанс, чем на тисе. Честно, вот я рад, что это. А зачем? А, подожди, подбитый вертолет. Ну, ты имеешь в виду деталь? А я боюсь, что я его разломаю сейчас. Я его починю и тогда проверю. То как с машиной разломается. Блин, я что-то думал, что он сильно редкий, или это нам везет сейчас как-то. Потому что я его, сколько я играю, я его всего лишь 2 раза находил. Ух, ё-моё, там ящиков его. Там, да, там, наверное, пустые все. Забор. Тут была база. Апгрейдили. Подожди. Проходная. Площадки, бомбы. Это большой город тут. Коровники. Вот. Тут знать, где она тут спавнится. Ты слышишь, был гром? Нет? Где ты делся?
вот ты. Дьявол. Тут тоже одно только нормально. Где тут, интересно, машина вообще спавнится, знать бы. А зачем? Как бы зачем? А толку, ну что, нам ее сейчас нести? Ты представляешь, это как делать? Это машина. Найдем машину, потом везем. А, оружие. Ну, можно оружие сейчас почему. Интересно, есть разница? Почему что-нибудь или это что? Я дал. Позже забираю. Похоже на калаш. Спавнится, да? Что? Я говорю, машина где спавнится, не знаю. Да, контейнер можешь, контейнер, канистру можешь на базе оставить, да? Базу, базу. Ой, тут сейчас сбегут. Надо, так сейчас миллион сбежит. Кстати, вот эти киоски получат плохие. Чё с-
где нам сворачивать еще потом. На. Ты где, кстати? Ты чё? Ну, мне кажется, что вот где-то возле этого города должна быть цель. Там мы искать. Там может с канала, может с канала. Кстати,